Хей, всем здорово, дорогие кенты, с вами, как всегда, Синий Гигачат. Да, я вернул свое старое название, алды канала его помнят, под ним было первых 3, то ли 4 ролика, вот. Ну, в общем, я вернул легендарное название, и теперь можно искать через поиск меня. И сегодня я вам покажу, как добыть маску рваный мешок, кролик и маску клоуна. Начать игру. Так. Сегодня работа немного затянулась. Так, пропускаем, конечно же, это время нам не надо тратить. В общем, для получения маски кролика и маски рваный мешок вам понадобится глава А. Чтобы получить маску рваный мешок, нужно выбираться отсюда. вам всего лишь надо пройти главу меньше, чем за 5 минут 15 секунд. Так, это очень легко. Так. Нет. Кто это там шумит? Да, кто-то у нас шумит. Даже не знаю кто. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так. Не успею. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, это очень важно. Что ж, продолжаем. Так, погоди-ка. Ну, это вы могли увидеть у меня на превьюшке. Это так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну и также, получается, мы сегодня пройдем 2 главы. А в последующих роликах пройдем мы по одной главе, потому что я те главы еще не прошел. Я не могу их никак пройти, они просто там такой лютейший спавн предметов, то что там ничего не находится. Так, сразу же идем вот сюда. Тут ничего, конечно же, нету. Так, открываем ящики. Ну, хотя там иногда попадаются предметы. Угу. Придется разбивать. Твою же мать. Что это за шум? Так. Угу. Так, ладно, уже не успеем. А, черт. Твою же налево, давай. Так, успел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Угу. Видимо, показалось. Кстати, также будем проходить игру 9.1.1. Там их 2 части. И я обе проходил сам, без ютуба. Ютуб мне только помог насыпать сыр в суп. А так я все сам проходил, получается. Так, монтировочка. Рукоятка. Угу. Забираем гаечный ключ. Угу. Забираем кирку. Бойду и то отодвигаем. Твою же мать. Какого черта? И сейчас нам, получается, принесут рычаг для лифта, и мы уже сбежим. Все. Да, рычаг принес.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, давай, уходи отсюда. Угу. Рычаг. На базу. И уже можем, в принципе-то, лифт вызывать. Как думаете? Что это за шум? Угу. Давай быстрее лифт. Давай, давай, быстрее. Оглушила, открывай дверь. Да, конечно, так и открыл тебя. В общем, чтобы получить маску кролика, вам надо вот здесь проломать стену, Ага! Где ты, черт возьми? потом запоминайте цифры. Но всегда цифры разные, поэтому не вводите мои цифры. Скорее всего, у вас, конечно же, будут другие. Так. И запомните, если сейчас собака добрая, то в главе Юджин лучше к ней так не подходите. Так, 170. И третья цифра кода будет на... Кстати, вот здесь вы можете зайти и сделать такую же фотку, как у меня на превьюшке. Кстати, смотрите, в этой маске маньяк кажется молодым. А давайте веревки. Так, листовка какая-то. Ну это типа система пожаротушения. Нет, ящик пожарный. Ладно, без разницы вообще. Запомните, чтобы получить рваный мешок, проходите на меньше 5-15. Чтобы получить маску кролика, вводите код. У меня попался 173, но он всегда по-разному. Так. $173. Дальше вы вводите сюда. $173. Открываете дверь. Заходите, и вот здесь, где я стою, будет лежать маска, вы на нее нажимаете. Все предельно просто. Дальше вы спускаетесь обратно вот сюда. Че, опять застрял, что ли? Это мне придется сейчас все заново проходить, ребята. В общем, ребята, я сюда уже спустился и, наконец-то, все. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Хорошая концовка. Что ж, в общем, это и была наша с вами глава первая. Думаю, вы все поняли. Что ж, всем кенты удачи и пока.